Что, друзья, всем огромный привет! Сегодня выехали с разведкой попробовать еще одно новое место. Ну, мы здесь ловили уже окуней довольно-таки неплохо, правда, летом. Вот, так. До нас здесь никого еще не было. Сейчас попробуем пробурить пару лунок. Посмотрим глубину, течение. И скоро все узнаем, есть тут рыба или нет. Все, всем привет. Так что пробуем ловить? Пробовать. Погнали, друзья. А я хочу попробовать воспользоваться нашей обновкой. Новый шуруповерт. Новинка от DeWalt. DCD 999. Друзья, с 9 амперным аккумулятором и длинной рукояткой. О, этот шуруповерт со шнеком на 160 айсберг. Погнали пробовать. Видите, собрался рыбу пугать. Сейчас узнаем, как эта штука работает. Красота, пап. Вообще супер. Ну, легко бурит очень. И лунка здоровая. Так, снять маску. Вроде до места доехали. Фу. Маска прикольная. На Алиэкспрессе 200 рублей, все удовольствие. Так. Ну что? Попробуем сейчас закинуть новую удочку. Да, ближе к берегу. Нет проблем с таким шуруповертом. В общем, сделал вчера удочку. Повесил гвозди кубик. Вот. И леску 0,2. Будем пробовать. Ну, я отправляюсь ближе к берегу. Бурить чудо мотобуром. Нет, электробуром. Так, здесь у нас это, здесь у нас то. Весь клев здесь. Легко. Кстати, течение есть, нет? Нет, Течения нету, это хорошо. у меня правда мормушка. Чем крупнее мормушка, тем больше рыба. Слушай, пап, кайф буриться, а? Вообще, кайф. Что, еще глубоко? Да нет, сколько есть. Считаю, на 2,5 метра. Вот крупная. Где-то на что-то ладила. Сейчас окунь схватит. Надеемся. А? Что, корягу нашел? Блять, коряга. А, коряга нашел.
Блин, ах, Коряги-то все у берега были. Мы же спиннингами кидали. Блин. Давай жерлицы попробуем сбить. А? ну надо же так. Четко ты его угадал, а? Вообще. Наверное. Бурились, наконец-то нашли окунька. То есть у меня еще одна поклевочка была. Вон отец что-то там тащит уже. Нет? Нет, еще. Нет, еще отец только закидывается. В общем, прямо в берег. Ну, попробуем еще что-нибудь вытащить. То есть здесь окунь должен быть крупный. Может, стоит и балансиром здесь попробовать покидать, поиграть. Ой. Мелочь. А летом здесь какие окуня клевали? Таких-то не было же. Таких вообще не было. Надо было его на живца поставить. Может, блесну сюда воткнуть, а? Сегодня у нас что-то холодно очень. Очень холодно. Сколько, минус 25 сегодня, да? Да? Бррр. У меня даже ноги начали подмерзать. Ага. Потому что сидеть, смотрите, он в воде приходится. Ужас. Так. Ну здесь получается, вот здесь уже идет берег. Я тут буквально в 2-3 метрах от берега. Так. А здесь вообще ни поклевки не было. Странно, давайте немножко еще там пару лунок сделаем. И попробуем там половить. Поймали 2 неплохих окуньков. Вот таких мы летом отпускали. А сейчас вот вылавливаем. Ну что, мы идем, наверное, дальше, да? Или палатку ставим? Нет, пробурим еще. Еще добурим и посмотрим, что там. Тут. Ну, вот тоже можно. Так что вот вам камера замерзает. Аккумуляторы мороз не держат ее. Ладно. Уже из палатки включимся, когда найдем рыбу. Ну что, мы набурились. Вытащил всего одного окунька там на 4 или 5 лунок. Вот, но остался просто бешеный клев. Отлично. Но единственное, что сидеть будет не очень сухо, но по крайней мере не так все плохо. Не как вон там чуть дальше. Ну, вообще все, друзья, давайте здесь мы ставим палатку и немножко отогреемся. Холодно? Ну все, поставили мы палатку, отогреваемся. И клевать перестало, да? Клевать надо. Мормышку ставить. А у тебя ты на что ловишь? Да, ту большую зеленую. Ты на нее не ловил ведь? Ловил, но сейчас на леску тоньше. Я наоборот толще собираюсь поставить. Да ты че? Да. Не, надо крупный окунь. Непонятно, Леску что пошли. здесь произошло. Зима. Все равно она подойдет. Да, конечно, подойдет. Хорошо расклевался-то у меня. Ловить-то холодно. Очень. Ловить-то как холодно. Мелкого, кстати, этот окушка может поставить жерлицу, да? Как ты думаешь? Попробовать хотя бы одну воткнуть на глубину. А вдруг на линку будет? А как на глин? Ну, щука здесь ходила летом. Воткну-ка я пока свою испытанную.
Да ты чё? С белой дробинкой. Как он там называется-то? Белая граненая, да? Ага, дискошар. О, дискшар. Итак, ну давайте выберем блесенку. Космостер. А типа того. Так, что у нас тут есть? Обычно рядом с лункой ничего не делают. Да уж, это точно. Магнит не взяли с собой. Но я все же рискну. Ах, на морозе все лопнуло. Бывает. Так. Все полопалось. Где-то я тут такую блесенку помню. Вот желтенькая блесна. Белая в виде космастера. Нет, я все-таки, наверное, желтенькую поставлю. Такую блесенку. Прикольно выглядит. Во, как раз-то получилось. Ну, ловись, рыбка. Ох, я аж удочку выбила из рук. Ох, уже веселее. Держу-то из воитвата. Вот так и задумаешься. Может поменять блесну на мормышку. Я что-то зимний окунь будет. Не весенний, не осенний, да? Ну да. Весной он почему-то бросается вообще на все, что движется. Так очень уверенно. На балансир. Да. Осенью все равно на балансир ловили. Ну, Плотву, кстати. он подходит периодически, смотри-ка. Подходит периодически, Витек. Отлично, отлично. Взял окунек. Ну что? Ты не поверишь. На мурмыша силиконового. Ох, как. Да. Работает? Работает. Эдуард, огромный привет тебе. Привет, привет. Я даже не видел такой насадки. Ну я тоже здесь не видел. Ни здесь, ни в интернете. О. Вот такой силикончик работает на окуне идеально. Стейка подошла. Угу. Привет, Эмиля. Тащу. Есть. Ты отдай. Давай свяжем насажу. Ладно, может пока чайку.
Ох, ничего себе. Хороший окунь. Да, палатки самый крупный. Ой. Так. Окунь есть. Есть еще крупнее здесь. Поэтому ждем. Даже пустить нет. Ничего себе. Там что-то не идет. Силикон что-то проигрывает червю. О, нет, есть. Так. Не, я все же на блесну хочу что-нибудь поймать. Весенний начал клевать. Чай попили? Да. Уху тоже натаскали. Отлично, видишь, как хорошо. Связывать надо. У меня только клюв пошел. Чего из-за того, что жало не поправил, червяка все не берет. Странно. Угу. Так окунь-то пофиг, по-моему, должен быть. Да. Что-то аккуратно так клюет. Короче говоря, Что делать? кембрик. Ага. Если он, говорит, усом прикоснется к крючку, голому, кстати, он сразу бросает и отходит. Фига себе. Какая-то реакция идет сразу. Это силикон нисколько не уступает червю. И это с переменным успехом. Да. Замораживается. О, красота. Нет, поменьше, правда. Вот балансировано. Но странно. Чуть побольше ставишь, не клюет. А у меня силикон съели. Ха-ха-ха. Как так? Вот так вот. Хорош. Гады. Так, сейчас попробую поставить балансир. Азор фишинг 35 миллиметров. Сколько? 6 грамм. Посмотрим, как он будет работать здесь на этих окуньках. Ох, красота, а? Так, Выбирай, чего желаешь. да. Ну, погнали. Ух ты. Сейчас весь крупняк у меня будет. Фига себе, я тебя осторожно поймал. Вот это поворот. Очень неожиданно. То есть рыба здесь есть, искать ее надо. Если сюда чаще ездить, можно пробивать. И хорошая сорожка. Хорошая сорок, да. И так неожиданно было. После окуней-то, да? Да.
А, была поклевка. Есть что-то идет. Не крупный окунек. На балансир? На балансир. Я тоже приехал с червями, но еще ни одного не потратил. На сегодняшний день. Значит, здесь сырога есть. Есть. Надо есть. А если выйти на Печору, там щука должна быть. Да, пробовать все надо. Щука здесь 100% есть. Что-то хорошее идет. Опять что-то хорошее. Есть конек. Но окуньки здесь не дают скучать, это уже большой плюс. Надо под противоположным берегом еще проверить, есть тут рыба или нет. О! О, Вот это повеселее. Это все как я люблю. вот у нас стрим снимать. Да. Если тут связь вообще есть, нет. Что здесь интересно, сорога-то среди хищника броет? Непонятно. О! Рыбёха-то у меня крупнее пошла от балансира. Просто загнуло, да? Угу. Окуньки неплохие подходят. То есть, вау, каких здоровых нет, но все равно приятно таких потаскать. Вот. То есть окунь здесь можно ждать хорошего окунька. Не может не радовать. Прекрасно. Да, прекрасный экземплярчик. Он подошел на мою игру балансиром. Подманила его тебе. Все, выкидывать надо всех. Так, место нет, что ли? Ладно, пошел работать. Вот у нас на улице минус 25 ровно. 25, да. Установил 2 жерлицы. Стоят, ловят, контролят. Жерлиц здесь можно выставить просто немеренное количество. Фу, ну все, руки уже уже не сгибаются. Замерзло все. Пошлите отогреваться. Вот, смотрите, уже сколько накидали рыбы. Красота, аж приятно посмотреть. Вот так у нас разведка сегодня. Разведка клевом. Отец уже сыроги наловил. Я еще ни одну не вытащил. Поэтому сейчас хочу попробовать. Я сколько штук? 5, наверное, вытащил. Да. 4, 5, ну, один живец. Сейчас попробуем на белый опарыш. На гвоздикубик. Взяла высоко так. На красного опарыша, белого. На красную. Я сейчас на белого поймаю. Тут
2 часа клёва. Ну, можно домой собираться. Проверка закончилась, все. Да. Разведка показала, что здесь рыба есть. Можно дальше здесь ходить, искать, бурить. Но нужно Хорошая погода. хорошую погоду, да. Уж как ты не замечаешь? Ё-моё. Ну-ка, что у тебя там такое? Не знаю, что. Щука, что ли? Сейчас щуку вытащишь. Ого. Хороший окунек, слушай. А как схватил, да? Ага. Красота, слушай. Приятно, приятно. Один из самых крупных на сегодня. Да. Есть. Ух ты. Да, Не зацепил тебя? да. О, зацепил, да? Здорово. Точно. Вот она моя первая этого места. Рыбеха. Фига себе. Здорово, крутилась там. Да. И в эту сторону. Сейчас, секунду. Закрутилось все. Так. Сейчас ее отцепим. Так. Так, это обратно. Есть рыба здесь. Есть. И хорошая. Осталось найти щук. Да? И берет-то высоко-то одна. Давно меня сюда тянуло, а? Надо съездить проверить. Ну, в итоге проверили. Рыба есть. Ну все, у нас уже темнеет. Рыба перестала клевать, поэтому будем собираться. Ну что сказать по шуруповерту. Тест его дальше продолжается. Сегодня у нас при минус 25 градусов. Он ехал в волокушах в своем кейсе. То есть как бы все на морозе было дело. Вот. Сделали мы 18-19 лунок примерно. Вот. Ну и батарейка, сами видите, ни одно деление не село. Так что шуруповерт мощный. Тут как бы ничего не могу сказать плохого. Что касается шнека, ну, пока бурит. Дальше посмотрим. Вот. Ну что, мы сегодня довольно-таки неплохо отловились. Потаскали от души просто сорогу. Сорогу не так много поймали, но узнали, что она здесь есть. Ее здесь можно искать, ловить, ездить сюда. Окунь клюет, периодически подходит большой и здоровый. То есть рыба здесь есть. Поэтому будем дальше пробивать эту для нас новую точку. И все очень круто. Ну а сейчас уже что? Практически конец года. Все, наверное, это крайнее, наверное, видео в этом году. Поэтому поздравляем. Завершающий. Да, завершающее видео. Такое вот разведка клювом была. Вот, поэтому поздравляю всех с наступающим Новым годом. Всего вам самого замечательного. Трофеев больших, огромных. Отличного настроения. Ну и всего того, что вы пожелаете, когда бьют куранты. Да, всех с Новым годом. Все, друзья, до встречи уже в новом 2022 году. Пока!